Как часто ваша собака чем-то давится? А вы уверены, что она именно давится? В большинстве этих случаев питомцы кашляют не потому, что в горло что-то попало, а потому что они болеют. У собак кашель может говорить о хроническом бронхите, коллапсе трахеи, сердечной недостаточности и многих других заболеваниях. Если у вашей собаки кашель, то лучше обратитесь в клинику для диагностики и назначения лечения. Мы как раз этим занимаемся. И вообще, подписывайтесь на нас, и пусть ваши питомцы будут здоровы.